Я проповедую сегодня на теме. Вы скажете, это очень популярная тема пастора. Я почему-то именно такое побуждение назвать именно так эту проповедь. Я уже проповедую что-то подобное. Но это не то же самое, но почти то же самое название. Проповедую на тему «Знай, Бог твой с тобой». Знай, что Бог твой с тобой. Знай, Бог твой с тобой. Исайя 43, 1-2. Ныне же так говорит Господь, сотворивший тебя, Иаков. На месте Иакова можно было поставить своего собственного имени. Если тебя зовут Сандей, по крайней мере, я знаю, что так меня зовут. Я мог бы здесь написать, ныне же так говорит Господь, сотворивший тебя Сандей, и устроивший тебя Адилажа, как фамилия. Не бойся, ибо я искупил, Бог говорит, не бойся. Поэтому я не боюсь. Не бойся, ибо я искупил тебя, назвал тебя по имени твоему. Ты мой. Ты мой. Скажи самому себе, я Божий. Я Божий ребенок. Поэтому я не боюсь. Второй стих говорит, будешь ли переходить через воду? В воде я с тобой. Через реки ли? Они не потопят тебя. Пойдешь ли через огонь? Не обожжешься. И пламя не опалит тебя. Братья, удивительное помазание исцеления сегодня здесь. Я не знаю, если это человек здесь в зале или нет в зале. У меня такое впечатление, что у вас не просто горло болит, но у меня такое впечатление, что у вас либо была сделана операция, или что-то, что у вас дырка горла. Что у вас как дырка в горло. Или вы знаете такого человека, у кого это положение. Well, Господь, я прошу, чтобы ты прикоснулся к этому человеку, где бы он ни был. Сделаешь особое чудо для него. Восстанови это горло полностью. Я прошу об этом именем твоего Сына Иисуса. Аминь. Второй стих говорит, будешь ли переходить через воды, я с тобой, через реки ли, они не потопят тебя. Пойдешь ли через огонь, не обожжешься, и пламя не опалит тебя. Братья и сестры, я просто хочу поговорить с вами сегодня, как старший брат в Господе. Я знаю, что я как дети ваши духовно, физически, но как старший брат в Боге. Давайте вспомним, кого мы уверовали. Давайте вспомним, что есть Бог на небе. Давайте вспомним, что этот Бог, кого мы уверовали, сильнее всех. От Него все зависит, и все зависят. И я хочу, чтобы ты знал, чтобы вы знали, что Бог знает вас лично. Дорогой брат, дорогая сестра, посмотрите на себя. И поймите то, что я говорю, и поймите, что это правда. Да, Бог не может лгать. Это написано в Библии. Слушай, посмотри на себя. Бог знает тебя лично. Как же ему тебя не знать, когда он тебя сотворил? Как же мама не знает своего сына? Как же отец не знает свою дочку? Ты не чужд. Абсолютно. Ты не чужд Богу. Относи эти слова к самому себе. Я говорю каждому, кто здесь присутствующий, ты лично, как ты есть, такой, как ты есть. Ты не чужд Богу. Но Бог не просто знает тебя как один из существующих на свете. Но Бог тебя знает по имени. Слушай. Бог не просто знает тебя по имени. Слушай. О, Гад. Братья, Он заинтересован лично в тебе. Вы знаете, что чтобы заинтересоваться в кого-то, если вы девушки, это вам более привычно.
или женщины, когда-то кто-то заинтересовался у вас. Вы вспомнили, как они охотили за вами? Значит, он заинтересовался. Или, может быть, мальчики тоже. Кто-то когда-то заинтересовался у вас. Помните, как они относились к вам хорошо? Братья, это просто как аналогия. Я имею в виду Бог. Не просто знает тебя лично. Не просто знает вас лично. Бог заинтересован в вас. Братья, его интерес в вас. Не чтобы пользоваться вас. Не чтобы использовать вас, как люди в миру. Мы заинтересуемся в кого-то, когда мы можем их использовать. Слушай, Бог, который на небе, который сотворил все небо и землю, который важнее президента Клинтона, который важнее любого другого президента, который важнее любого человека на свете, заинтересован в тебе. Он знает тебя по имени. И слушай, его отношения с тобой не просто контрактное отношение. Его отношения с тобой любовное отношение. Наша проблема в том, что мы не доверяемся ему в этом. Наша проблема в том, что мы не совсем доверяем ему, как мы доверяем порой кое-кому или кому угодно. Иногда мы доверяем больше друзьям, чем Бога. Иногда мы доверяем больше супругам, чем вседержителям. Иногда мы доверяем больше родителям или отцам, или детям, больше, чем Творца. Просто поверь в это. Просто поверь в это. И прими это к сердцу. Потому что это правда. И просто, представь себе, что Бог возле тебя, и Он так любит тебя, заинтересован в тебя. Тебе объял его однажды. Тебе отдохнул в его грудь. На его грудь однажды. Тебе вдохнулся. Тебе жив в покое. Тебе имеет мир и покой. Тебе поменьше переживал. Если бы ты доверился ему, как порой ты доверяешься кое-кому в твоей жизни. Если бы ты знал, что он так любит, заинтересован и пищился о тебе, и ты бы доверялся ему таким же образом, ты бы жил в покое в этом мире. Слушай, с Божьей стороны он достаточно любит нас, чтобы беспокоиться о нас. С его стороны он делает все. Но почему мы все еще беспокоимся? Почему мы еще живем угнетены? Потому что с нашей стороны-то мы не полностью полагаемся и доверяемся ему. Мы не полностью отдаем наши с вами жизнь ему. Но он всегда есть. Он есть опора. Он есть крепость. Он есть защита. Он есть друг. Он есть отец. Он есть крепость наша. Проблема в том, чтобы мы это знали. И важно, чтобы мы это знали. Не просто в разуме. Но чтобы мы жили этим. Тогда у тебя нету проблем. У тебя нету причины. Тогда будет жить раздумья с утра до вечера. Депрессии или в слезах каждый день. Если ты только будешь знать и жить этим, что есть Бог на небе, который держит весь мир в своих руках. Я говорил и я говорю, что какие бы ни были у меня проблемы, если проблемы не делают меня не спать. Проблемы не способны делать мне бессонным или бессонницей. Потому что я знал Бога, который больше, чем этой проблемы. Поэтому я живу нормальную жизнь. Я радуюсь, я спокойный. Я не думаю, что у меня будет инфаркт. Я нету повода для этого. Потому что я не думаю, это инфаркт обычно бывает те, которые очень много переживают. Не единственная причина. Но, по крайней мере, с этой стороны у меня не будет инфаркта.
Из нескольких, наверное, дай Бог. Братья и сестры, здесь Библия говорит, не ниже. Так говорит Господь, сотворивший тебя. Иаков или Наташа. Устроивший тебя, Израиль, не бойся. Это слово покоя. Не бойся. Это слово отдыха. Это слово доверия. Не бойся. Кто это? Кто говорит не бойся? Кто это? Кто осмеливался, брат, мои вызовы на себя и сказал мне не бояться? Кто это? Кто сумел мне говорить не бояться, как будто он способен решить мои дела? В том-то и дело, что этот человек, который говорит тебе не бойся, не сосед, не просто какой-то родственник, не просто какой-то очередной знакомый. В том-то и дело, что тот, который тебе говорит, не бойся, имеет право это говорить, имеет основание это говорить. Он имеет все силы. Если ты только не будешь бояться с твоей стороны, чтобы исполнить свое слово и избавить тебя и дать тебе желаемое. Если ты поверишь ему и не будешь бояться. Видите наши проблемы? Когда мы доверяемся ему таким образом, он делает то, что он должен делать. Когда мы не доверяемся ему, мы связываем его руки, он не может ничего делать, и мы попадаемся все равно. Не бойся, ибо я искупил тебя. Что значит слово искупил? Ибо я искупил тебя. Искупил значит я дал выкуп за тебя. Кто догадывается или знает, какой выкуп Бог дал за тебя, за меня, за вас? Жизнь единородного Сына своего Иисуса. Как вы думаете, это дешевая цена или дорогая? Дорогая цена. Откроем, пожалуйста, первое послание Петра. 1, 18, 19. 1 Петра, 1 глава, 18, 19 стихи. Здесь написано, братья, что зная, братья, когда вы читаете слово, это слово «зная», это значит, Бог ожидает, чтобы мы знали это. Бог ожидает, чтобы мы всегда знали, держали знание об этом при себе. Что же Бог ожидает, чтобы мы знали? Зная, что нетленным серебром или золотом искуплены вы. Зная, братья и сестры, есть что-то, которое мы, как искупленные, как спасенные, должны всегда держать в своем знании, под сознании, зная, что не земной и нетленный серебром или золотом мы искуплены. Бог ожидает, чтобы мы всегда что? Знали. Чтобы мы всегда держали знание об этом в своем памяти. Я искуплен. И не просто какой-то ценой. Я искуплен, поэтому я не могу себе позволить гулять. Я искуплен от алкоголя, поэтому я не могу себе позволить вернуться к алкоголизму. Я искуплен от наркотиков, поэтому я не могу себе позволить вернуться к наркотикам. Я искуплен от распутства. Я искуплен от распутства. Поэтому я не могу себе позволить. Я искуплен от распутства. Не просто $10. Я искуплен от распутства. Не только, золотом или серебром. Я искуплен от распутства, от греха. Очень дорогой ценой. Поэтому я не могу себе позволить вернуться туда опять. Я знаю, кто я есть. Я личность. На меня стоит высокая цена. Я дорогое удовольствие. Я жемчужина, ходящая здесь на планете Земли. Я не имею в виду Sunday.
Я имею в виду вы, я. Я имею в виду мы, которые искуплены драгоценной кровью Иисуса Христа. Зная это, братья и сестры, почему люди поканчивают... Вы знаете, я слышал за 2 недели 2 случая, когда люди покончили с самим собой, которые были христианами. Но почему мы, христиане, не поканчиваем жизнь самоубийством? Почему мы не только не поканчиваем жизнь самоубийством, но почему мы даже не грешим? Потому что мы не унижаем цену, которой мы были искуплены. Я не хочу унижать значение, достоинства и значимости, ценности, ценою, которой я искуплен. Я искуплен дорогой ценою. Слушайте, когда я учился в университете, я уже был верующим. У меня было сотни возможностей жить распутнический образ жизни. Я жил в общежитии, где иностранцы жили. Я учился в университете, где 16 тысяч человек. Там в общежитии где-то 3 тысячи человек жили. И, братья, каждый день, потому что я занимался спортом, были дешевые девушки, которые прилагали себя. Я был верующим. И в общежитии я и один человек, единственный, кто не курил, кто не пьет, кто не гуляет, с девушками. Единственный. И люди говорят, ты такой красивый парень, как это ты? Ненормальный какой-то. Слушайте, то, что меня спасло, то я всегда думал, я жил так, это не тяжело, и жить с женщинами, каждый может. Тем более я был там. Но теперь я был плохим, я знаю это. Теперь я искуплен. Я всегда им говорю, вы знаете, не потому что я такой особенный, но на меня большая цена. Вы не достойны, ни один из вас не достоин. Я не могу поэтому жениться на неверующую. Слишком дешевое, извините. Я не могу поэтому позволить себе делать некоторые вещи. Слишком дешевые. Я не могу себе позволить пить пиво или вино. Слишком дешевые. На меня стоит цена искупления. Кровь, которая есть кровь человека, самого святого, единственного праведника, который когда-то ходил на этой земле. Но эта кровь, это была цена, которая искупила меня от распутства. Это есть цена, которая искупила меня от греха. Я не могу себе позволить вернуться к этому. Слишком, это значит, я слишком низко падаю. Я человек, который был там, но я искуплен и поставлен высоко. Я человек не просто высокого нрава, я человек высокой жизни, высокого достоинства. Я не человек низкого, рейтинга. Я не знаю, какое слово. Но я человек, высокий человек. И это вы тоже. Потому что на вас стоит большая цена. И не важно, кто хочет сравниться с вами. Потому что вы искуплены, вы есть кто-то. Слушай, тебя знают здесь, не только на земле. Ты говоришь, меня никто не знает, только соседи. Слушай, тебя знает вся небо, все ангелы, даже ад знает тебя. Но ты такой важный, не потому что ты Наташа или ты Лариса. Нет, ты такой важный, потому что на тебе стоит цена жизни самого праведного человека, который когда-то жил. Ты такой чудный, ты такой важный персон, потому что ты носишь звание Иисуса христианин. Христос христианин. Поэтому не думай, что никто тебя не замечает. Не думай, что никто не видит твои слезы. Не думай, что тебе тяжело и никто не обращает внимания на тебя. Слушай, есть Бог на небе, который не только обращает внимание, но так любит тебя. Так почему тогда он не помогает? Слушай, поэтому он не говорит тебе это слово сегодня. Успокойся, не бойся. Доверься мне. Я способен. Перестань переживать. Хватит. Положи на меня эту проблему. Слушай, успокойся. Релакс. Не переживай. Только доверься мне.
А потом оставь мне с этой проблемой. Ты что? Просто живи нормально. Успокойся. Когда мы сможем это достичь и сделать, тогда этим самым мы высвобождаем его силу помочь нам. Но когда мы не можем до конца довериться так, мы мешаем ему двигаться вперед и помочь нам. Мы стоим ему на дорогу. Доверься Богу. Он заинтересован в тебе. Он заинтересован в тебе. Он заинтересован в тебе. Слушай, ты важна для неба. На самом деле. Ты говоришь, я не верю в это. Ты не веришь в это только потому, что собственный муж тебя избивает. Ты не веришь в это только потому, что сами родственники тебя даже не признают. Ты не веришь в это только потому, что никто тебя не считает ни за кто. Но поверь в этом, хотя бы ради того, что Бог это говорит. Я думаю, что мы с вами знаем, что Бог не может лгать. Я думаю, мы с вами знаем, что Бог не может обманывать. Если Он это говорит, я бы хотел поверить, что это правда. Что Он на самом деле любит вас и заинтересован в вас. Слушай, мне хотелось обнять Его. И ты можешь это делать всегда в твоей тайной комнате, когда ты один с Ним. Ты можешь общаться с Ним, ты можешь любить Его и выразить Ему, как ты Его любишь, как ты обожаешь Его. И сказать Ему: Господь, я действительно верю в Тебя, я полагаюсь на Тебя. И ты увидишь, что Он исполнит желание твоего сердца. Не тленным серебром вы искуплены или золотом от суетной жизни. У всех нас была суетная жизнь, но Бог желает, чтобы мы были искуплены от зависимости. Кто-то сказал: у меня нет зависимости, я никогда не пил, и тем более колоться. Слушай, в миру у каждого есть своя суетная жизнь. Может быть, ты не был зависимым от химикатов, но, возможно, ты был зависимым от работы. Или от, даже безобидной такой, товарищеских, какие-то, пустых общений. У всех была своя суетная жизнь. Так что перестань ругать наркоманов, а ты сам курящий. Таким же образом, как ты стал зависимым от курения, так же легко ты можешь стать зависимым и от алкоголя, и от наркотиков. Так что успокойся. Только кровь Иисуса способна всех нас искупить заодно и омыть. Если вы уже искуплены, мы искуплены с вами великой ценою. 19 стих говорит: но драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого агнца. Поймите, кто из нас в миру был никогда не порочный и чистый? Мы все порочные, мы все очень чистые. Единственный, кто когда-то ходил здесь на земле и был чистым, и остался и беспорочным, Христос Иисус. И слушай, если бы на Украине сейчас люди захотят убить самого справедливого, самого чистого человека, послушайте, сколько людей захотят вступать за них. Я смотрю телевизор, я смотрю, сколько людей вступают за Бродского, потому что считают, что он хороший человек. Но хотя и Бродский, и все с грехами. Но слушайте, это не... даже посмотрите, сколько из вас вступаете за меня. Никто не хочет меня убить, только хотят выгнать. И вы столько все вступаете за меня: о, нет, мы сделаем все, не уходите никуда. Я грешник. И вы все равно вступаете за меня. Слушайте, если бы единственный человек, один единственный, был бы на Украине, жил бы и был бы абсолютно беспорочным. То есть не загрешил, никого не обижал, всем делал добро,
то есть как Иисус. Единственное, и все знали, что он такой беспорочный. И все согласились с этим, тем более. Слышите? А потом какие-то люди восстали на него. Как восстали на Иисуса, между прочим. Хотя зная, что он беспорочный, зная, что он чистый, и все равно восставали бы здесь, на Украине, или в Киеве. Он единственный, который всем помогал. Единственный чистого человека в стране. И все бы, какие-то люди бы восстали на него, чтобы его убить. Посмотрите, сколько бы вы думали бы заступили за него? Вся страна. Правильно? Мы бы с вами заступили за него, что нет, нельзя убить этого человека. Он наша надежда, он наш щит, он праведный человек, он чистый человек. Мы бы заступили за него, чтобы его не убили. Правильно? Послушайте. Но, если бы Бог явился на небо и бы успокоил целого народа, что нет, это я позволяю это, я Бог. Его надобно убить, распять, чтобы вам получить искупление, освобождение и прощение. Только поэтому позвольте им убить его. Если он не умрет, вы все попадете, подвергнете смерти. Поэтому, чтобы весь народ не подвергнулся смерти, вся Украина. Поэтому позвольте этому одному праведному, единственный праведный, который нашелся в вашей стране, позвольте вот ему одному умереть. Если он умрет, то все вы, остальные, весь народ спасется. И его бы убили, похоронили бы, кто бы из вас продолжал бы почитать его? Все бы, правильно? Вся страна продолжала бы почитать и уважать его. Правильно? Правильно? Слушайте. Почему мы бы продолжали почитать и уважать его? Потому что мы обязаны ему, этому праведнику единственному, наши чего? Жизни. Это есть простое арифметическое объяснение. Почему я не могу себе позволить жить в распутстве, как я раньше жил. Я ему обязан жизнь. Я хочу держать честь. Я хочу держать честь. Что я посчитал. То есть я осознал ту жертву, которую ты принес за меня. Я осознал. И я благодарен. Поэтому это то, что Библия говорит нам, что зная, вы, как верующие, должны знать. Почему мы живем, как мы живем. Но, еще одно. Если бы Бог так заботился об украинцах, об нас так сильно, что Он позволил, чтобы единственный сын его умер за нас, единственный праведник нашей страны умер бы за нас, Бог позволил это. Представляете себе, какая это любовь? Чтобы нас так не гибнуть, чтобы не уничтожать. Какая тогда это забота о нас? Какая тогда это переживали за нас? Некоторые из нас, мы бы сказали, лучше бы, чтобы я сам умер. Но он говорит, не умери, живи. Слушайте. Если он отдал даже жизнь человека, еще и какого? Праведного за тебя, как же тогда не разрешить твои вот эти повседневные проблемы? Ну, слушай, он жизнь человека отдал за тебя. Ну, как тогда же ему не помочь тебе избавиться от этой ситуации, куда ты попал? Как же ему тогда не помочь твоей семье? Ну, как же ему тогда не помочь тебе на работе-то? Слушай, наша беда в том, что мы ему не доверяем. Поэтому я проповедую сегодня на эту тему. Знай, что ты знаешь. Что Господь Бог твой с тобой. Просто знай, что ты знаешь. Он заступится за тебя. Знаешь, что ты полагаешься на Него. Знаешь, что ты уверен в Него.
что тебе не предаст. Знай, что ты знаешь. О, вау. Что даже если, слушай, даже если матери забивал своих детей, он тебя не забудет. Ну, он уже слишком много цену платил за тебя. А посмотрите Исайя 49. Исайя 49. Посмотри на себя и скажите вслух самому себе, я не знал, я такой важный. Господь, я благодарю Тебя, что Ты посчитаешь меня важным. Исайя 49. Исайя 49. Какие стихи? 15. 15. Забудет ли женщина грудное дитя свое? Женщины, матери, вы думаете, что это реально? Конечно, это не реально, но бывает. Забудет ли женщина грудное дитя свое, чтобы не пожалеть сына чрева своего? В принципе, это не реально, но это бывает в 20 веке. Но, это самое интересное, но, если бы, даже если бы, и она, женщина, забила бы, то я, Бог, не забуду тебя. Слушай, Бог связывает себе обязательством не забыть тебя. Но вы не поняли. Вы не поняли. Он говорит, даже если бы это так, даже если женщины забудут свои грудного дитя. Слушай, Бог говорит, но я обвязаю себя не забыть тебя. Now, он не говорит, я не забуду вас. Он не говорит, я не забуду мир. Он не говорит, я не забуду Украину. Он говорит, я не забуду тебя. Не забуду тебя. Now, скажи, речь идет обо мне. Так оно и есть. Братья, хотелось бы, чтобы Бог на секунду, хотелось бы, чтобы вы на секунду представили себе, что это Бог вам говорит. Не забуду тебя. Даже если женщина забудет грудного дитя своего, не забуду тебя. Возьми за это. Даже если ты проходишь через долину смерти, ты умрешь, ты сейчас умрешь, знаешь, что до конца тебе положено верить Богу до конца, что Он тебя не забудет. Он все еще тебя избавит. Даже если ты умираешь прямо от боли, невыносимой. Я лучше умру, скорее умру, чем усомнусь. Том, что он действительно пишется. Значит, если женщина забудет, я тебя не забуду. Братья, ты важный, чем ты думал для Бога. Соответственно, твои лучшие отношения должны быть кому? С кем? С Ним. Он посчитает тебя. Он считается с тобой. Представляете себе, как ему больно и тяжело, если вы обходите его стороной. Если вы ему не уделяете время достаточно. Он посчитает тебя. Ты должен так это знал и осознал. Если ты это будешь осознавать, ты будешь действовать то же самое. Ты будешь посчитать его. Ты будешь проводить с ним время. И ты будешь даже получать благословение и наслаждение даже от того, что ты сидишь просто в его присутствии, размышляя о том, как он тебя посчитает. Даже это одно тебя даст удовлетворение. Братья, это должно быть у вас не просто тут на служении с помощью какого-то проповедника. Это самое любовное ваше время с Богом должно быть, когда вы один на один с Ним. Общение, духовное общение с Богом один на один, закрытая комната. Ничего подобного. Это лучше, чем кайф от наркотики. Это лучше, чем
Pakmele, ne pakmele, когда кайф тоді, опьянение алкоголь має. Это лучше. Да, pakmele это очень хуже, получается. Опьянение. Я помню, да. Короче, очень хорошо. Когда ты с Богом, когда ты умеешь находить эту струю, когда ты можешь войти в это, когда ты можешь найти это место покоя, просто полагаясь на него, читая Библию и представляя себе, что Бог тебе говорит. Наслаждение одно. Разве это не красиво? Хочется бить больше с ним. Хочется общаться побольше с ним. Хочется держать его просто за шею и висит как ребенок. Папа. Но может быть не физически, но то есть душевно хотя бы. Разве это не красиво? Посмотрите, как человек, взрослый человек, ликвидатор, как он танцевал как ребенок. Разве это не красиво? Он говорит, что у него инвалиды. Он говорит, не дали инвалидности до церкви. Он говорит, но теперь я стою перед вами. Как нормально. И даже танцевал украинский народный танец. Фольклор. Разве это не красиво? Поэтому, братья и сестры, слушай, есть Бог на небе, который недалек от тебя здесь на земле. Братья, Он-то знает все об вас, но Он хочет, чтобы вы тоже знали побольше о Нем. Он-то любит вас, но любовь, разве это может быть односторонняя? Если это одностороннее, это не приносит пользу второй половине. Поэтому, если Он любит вас, пока вы не обратите внимание на эту любовь, вы не получите отсюда никакого благословения, никакого этого наслаждения или радости. Еще одно место Писания, можно быстренько? 138. Псалом. 138. Быстренько. 138. Мне, допустим, нравится эту главу. Если бы я был на вашем месте, я бы прочитал его дома. Просто у меня сейчас нет времени, чтобы прочитать до конца. Вы открыли? 138. С первого по 5 стихи. Господи, Ты испытал меня и знаешь. Братья и сестры, с кем ты можешь быть откровенным? Слушайте, братья. Со сколькими ты можешь быть откровенным? Может быть, со немногими. Но поймите, братья и сестры, но если Бог уже вас все равно испытал и знает, чего тогда скрывать от Него-то? Ну, чего скрыться от Него? Если Он уже все знает до тебя, можно быть с Ним откровенным. Братья, вы заметили, что те люди, с кем мы откровенны, и с кем мы можем поделить все свои сокровенные тайны, они чаще всего наши самые близкие друзья. Не заметили это, не? По-моему, ты не поделишь все твои сокровенные тайны с незнакомым. Или соседом какой-то, который незнакомый. Обычно, чаще всего, мы делим свои самые сокровенные эти желания и тайны именно с доверенным и с близким друзьями, с кем мы уже проводили много времени. Если мы говорим, и мы согласились с вами, что Бог испытал нас и знает, и что можно Ему доверять, это умозаключение подсказывает нам, что Он должен быть самый наш близкий друг. А чтобы человек стал самым близким для тебя, естественно, надо, чтобы ты проводил с ним довольно время, чтобы вы могли уже начинать доверять друг другу и делиться с друг другом.
Так что приоритет твоей жизни должно быть отношение твоим самым близким отцом. Тот отец, который тебя не осудит. Тот отец, который тебя не ударит по голове. Который не высмеется над тобой. Тот отец, который не расскажет другому. Бог, Маша касая. Ты испытал меня, Боже, ты знаешь. Ты знаешь мои боли. Ты знаешь мои тайные слезы на подушке или под подушком. Ты знаешь мои бессонные ночи. Ты знаешь, Господь, ты видишь мои слезы. Ты видишь, каждой капли, Господь. Ты испытал меня и знаешь. Поэтому люблю проводить с тобой время. Поэтому люблю виситься у тебя на плечо. Поэтому люблю рассказать только о тебе. Поэтому люблю единаться с тобой. Знай, Бог твой с тобой. Воспользуйся этой случаем. Воспользуйся этой привилегией. Он с тобой. Воспользуйся этим. Вы послушай ему. Читай его слово. Общайся с ним. Рассказывай ему. Слушай его. Через слово. И ты поймешь, что намного легче жить с ним, чем без него. И ты еще даже поймешь, что намного легче жить, познавая ближе и глубже его, чем жить с ним, не зная о нем и его. Я думал, если вы возьмете эту кассету, видео или аудио, вы сможете пересмотреть потом, вы много получите, чем то, что вы уже получили сейчас. Потому что вы думаете, что вы все слушали, но вы оставляете себе всего лишь 10% того, что вы слушали сегодня. Господи, ты испытал меня и знаешь. Ты знаешь, когда я сажусь и когда стою. Это слишком подробно, правда? Почему тогда я не смогу с ним общаться, когда я стою? И почему тогда я с ним не могу общаться, когда я сижу? Если он все равно знает рядом. И как ты разумеешь помышления мои издали. Даже твои помышления знают. То есть, если и мои помышления знают, следовательно, могу молиться и общаться с ним не только громко в церкви, но даже в тихом машине, или в метро, или в автобусе, через мои помышления. Посмотри, какой доступ у тебя к нему. Словно неограниченные возможности. Ни в пространстве, ни во времени. Разве это не чудесно? Твой лучший друг. Твой любящий отец. Разве это не чудесно? Какая привилегия знать его и жить с ним. Иду ли я, отдыхаю ли я? Ты окружаешь меня. Слушай, разве это не чудесно? Кто-нибудь когда-то заскучался или заскучал за своих любимых людей? Вы, может быть, у вас не было когда-то. Но это бывает часто у многих людей. Может быть, у нас тоже с вами. Что бывает такое, что ты влюблен, и либо ты уезжаешь на отдых летом, либо твой любимый человек уезжает вдруг на короткое время. Вы не скучали? Я думаю, мы все скучали. А тут тебе не приходится терять такие минуты важные. То есть он окружает тебя. Отдыхаешь ли ты или идешь? И все пути мои известны тебе. Еще нет слова на языке моем, ты, Господь, уже знаешь его совершенно. Сзади, впереди, ты объемлешь меня и полагаешь на мне руку твою. До того, как я закончу, я вам скажу одно дело. Все то, что я вам рассказывал, это с точки зрения
Бога. И это абсолютно 100% правда. Но послушайте, есть другая действительность. Потому что это есть истина, и потому что написано в Библии, то, что там написано, вы видите, ниже, и познаете истину, и истина сделает вас свободными. То, что я сказал вам, это истина. И потому что Бог знает, и дьявол знает, что если вы будете знать эту истину и жить по нему, по ней, слушайте, то вы действительно будете свободными. Поймите, теперь вторая сторона, что делает дьявол. Дьявол теперь, чтобы вы не поверили в том, что есть Бог, который с вами, и любит вас, что дьявол делает. Слушайте, это очень важно. Дьявол строит вокруг меня и вокруг вас горе проблем. Вокруг меня. Горе проблем, чтобы блокировать мое зрение. Любви Божьей. Вы не поняли меня? Он окружает меня, строит возле меня всякие проблемы. Одна здесь, другая здесь. Большая гора проблема. Чтобы я видел только мои проблемы. Куда бы я не повернулся, моя проблема. Сзади моя проблема, впереди моя проблема. Чтобы не, когда была слышать в голос и глаз любящего Отца, который зовет. Если ты только можешь довериться мне, если бы ты только мог услышать меня, ну послушай. Люблю и забочусь. Но дьявол положил вокруг меня все эти горе проблемы, чтобы я не увидел и не услышал. Но я думал, хорошо было бы вам рассказать, что какая бы ни была горе проблем перед вами, научитесь смотреть сквозь или за этой горой на любящего Отца. Научитесь слышать глаза и голоса его любви и заботы в этом слове. Научитесь смотреть за своей горе. Научитесь обнимать его за горе. Научитесь освобождать ваш дух к нему за горе. Начните и научитесь освободить и высвободить свою веру вне горе. Научите общаться с ним наедине вне вашей горе. Научите исключать горе ваше сознание и принося их перед Богом и забывая их там. Научите доверяться Богу и что Он тоже видит ваши горе. Научите доверяться Богу, что Он может справиться с вашей горе. Поэтому обращайте больше внимания на него, неужели на ваши горе. Это поможет вам. И поможет вам вероваться. Давайте встанем. И скажем Богу: Господь, я хочу осознать Тебя больше. Я хочу осознать Твою реальность больше. Я хочу ходить с Твоей реальностью. Ты, Бог мой, со мной. Я это знаю. Общайся с Ним один на один. Давайте с вами закроем наши глаза. Просто представь перед собой Твой Бог. Представь перед собой любящего Отца и общайся с Ним. Поблагодари Его. Ты важный, чем ты думал. Серьезно. Он знает тебя лично по имени. Он печется о тебе. Слушай, Он знает, сколько у тебя волос. Он знает всякие твои проблемы. О, Масака. Иисус. Он возле тебя. Он не ограниченный. Идешь ли ты, Он с тобой. Отдыхаешь ли ты, Он рядом. Он знает помышления сердца твоего. Он знает твои переживания, Он знает твои горе, но Он говорит тебе: доверься мне, я прощу. Доверься мне, я прощу. Ну доверься мне, я могу. Доверься Ему, братья. Доверьтесь Ему, братья. Доверьтесь Ему. Mahali hayali alabo hoyo. Boko taya. Ibakaini yaku muru kotibiki kakalara bokuru kuta Maria no bakaya. Oh Jesus. Oh Jesus. Abokataya. Ubokala ya bosi. Brothers, motrites a svoje gore.
Zasмотрите за своей сыною. О, смотрите, пусть ваши проблемы на Иисуса. Смотрите за ваши проблемы на Господа. Видите Его помощь. Видите Его рядом. Видите Его, обнимите Его, дайте Ему ваши ситуации. Боже, мы доверяем Тебе. Мы доверяем Тебе, что даже если мама забудет своего грудного дитя, Ты нас не забудешь. Ты нас не забудешь. Ты заботишься обо мне. Ты меня не забудешь, Господь. Ты держишь меня за правую руку. Я верю Тебе, Господь, и благодарен. И Мусака Самури Касая. Давайте каждый поговорит с Богом. Поговорите с Ним. Отдайте эту проблему и положитесь. Положитесь. Отдохнитесь в Нем. Любовь не может быть односторонняя. Он любит и заботится о тебе. Почему бы тебе не найти время для него, чтобы любить его взаимно? Почему бы тебе не открыть свое сердце для его любви? Почему бы тебе ему не открыть свои тайны, то, что ты не можешь никому больше рассказать? Ты можешь довериться ему. Иисус, ты можешь довериться Иисусу. Серьезно, Он тебя не предаст. Он тебя не предаст. Можно рассказать Иисусу, Он тебя поймет. Он тебя поймет. Поговори с Ним. Поговори с Ним. Держись за Него. Господь, Ты чудный Бог. Ты недалекий Бог. Ты близкий Отец. Ты любящий очень. Мы принимаем Твою любовь сегодня. Принимаем Твое слово с доверием. Мы верим Тебе. Мы верим Тебе. Мы верим Тебе, Иисус. Господь, мы поднимаем наши горы и прибежали к Тебе сегодня. Твои объятия. Твои руки простершие. Господь, мы хотим, мы сдаемся наши проблемы. Мы поднимаем наши руки, что мы сдаемся Тебе. Мы сдаемся Твоей любви и заботе. Мы хотим полагаться полностью и довериться Тебе. Ибо Ты силен и способен. Боже, если Ты мог отдать жизнь самого дорогого, самого ценного, самого праведного человека за нас, грешника, за меня лично. О, Иисус, Ты меня любишь. Ты заботишься обо мне. Я доверяю Тебе также, Боже, в тайне моего сердца. Я доверяю Тебе, Господь, мои проблемы, мои горе. Мы все доверяем Тебе, Господи, наши проблемы, наши заботы, наши горе, Господь. Господь, мы держимся за Тобой. Мы не усомнимся в Тебе. Мы будем верить и полагаться на Тебе. И мы увидим Твое избавление. Мы увидим Твое избавление. Мы увидим Твое избавление. Мы увидим Твое избавление. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: дайте Господу аплодисменты.